Дорогие друзья, здравствуйте! Мне прям хочется к вам ко всем обращаться по имени, потому что многие пишут свое имя, когда пишете мне в директ. Сегодня мы будем готовить обычное, но очень вкусное блюдо – винегрет. Но у нас программа называется «Кулинарные стихи», и я всегда начинаю со стихов. А сегодня мне хочется вам рассказать историю, которая как раз связана с тем блюдом, которое мы будем готовить. Очень-очень давно я работала в библиотеке одного технического вуза. У нас были все сотрудницы скромные, хорошие девочки. Все были в таком возрасте, когда мечтают выйти замуж, что с ними и происходило. И когда у кого-то происходила такая история, которую можно рассказать, с удовольствием все собирались и слушали эту историю. Была у меня подруга Надежда, и однажды она рассказала свою историю. Дело было так. Она познакомилась с парнем Володей. Он ей очень понравился. Он был такой солидный и рассказал ей, что у него в шкафу висит новый костюм, который ему подарили родители к выпускному балу, но не разрешили одевать до тех пор, пока ему не дадут за какие-нибудь заслуги орден в Кремле, чтобы заранее его не испачкать. А когда он придет за орденом, он наденет этот костюм, и на лацкане будет красоваться этот орден. Володя был интересным парнем, он ухаживал за ней красиво. Но однажды они шли, и в подземном переходе сидела нищенка, которая собирала милостыню. Конечно, девочкам-библиотечным делиться было нечем, зарплата была очень маленькая, но были все очень добрые. И в тот день, когда произошла эта история, у нас была зарплата, получка, как мы ее тогда называли. И вот Надежда со своим Володей идет в подземном переходе, а там нищенка сидит с протянутой рукой. И Надежда достала свой кошелек с нехитрым запасом денег, взяла горсточку монет и хотела положить. Володя ее взял за руку и сказал: «Что-то я не знаю, что ты дочка Рокфеллера. Деньгами разбрасываешься. Достаточно одной монетки». История имела продолжение. Они пошли в столовую нашего института, где мы работали, и встали в очередь, как там самообслуживание. Все клали себе в тарелку поесть и потом расплачивались. Надежда положила в одну тарелку сосиску с картофельным пюре, в другую положила винегрет и компот. Когда она подошла расплачиваться, Володя так посмотрел на нее гордо и сказал: «Заплати за сосиску с картошкой и за компот. Винегрет оплачу я. Я тебе дарю винегрет». Представляете? Мы ей советовали закончить отношения с Володей. Представляете, какая это была бы страшная семейная жизнь. Кстати, у меня тоже такая была история. Когда работала переводчицей японского языка, однажды приехала японка, певица оперная. И мы с ней остановились в шикарном отеле в Питере. Но у меня, как у переводчика, была маленькая зарплата. Мы пошли в этот шикарный ресторан. Я думаю: ой, мне на это денег не хватит, на это не хватит. Взяла себе так селедку с картошкой и стакан тоже сока. И эта японка, у которой был огромный гонорар, сказала: плати, по-русски, по-японски сказала: плати за компот, селедку я оплачу. Так что все-таки бывает даже у жадных людей какие-то добрые моменты. К чему это все рассказываю? К тому, что мы сегодня будем готовить винегрет. Приготовим его столько, чтобы было можно съесть самим и угостить много-много людей. Для начала нужно взять обычные традиционные овощи: морковь, свеклу и картошку. Завернуть в фольгу, без масла запечь их в духовке. По старинке мы варим это все в мундире, в шкурке. Но сейчас говорят, что это вкуснее. Я попробовала, действительно вкусно. Я, конечно, могла это все делать при вас, но мне не хочется с такими грязными руками перед вами быть. Поэтому все уже запекли и даже порезали. Теперь останется нам только соединить это все. Первым делом, конечно, свекла. Некоторые говорят свекла, но мне кажется, это некрасиво. Свекла, морква. Вот свекла – это красиво. Ровными кубиками. Вы знаете, я знала одного человека, она вообще терла на крупной терке. У нее такая, получилась какая-то каша. Мне кажется, это невкусно. Дальше непременно, конечно, это запеченная морковка. Вот она уже тут есть у нас порезанная. Кладем это все сюда. Теперь очередь картошки. Мы кладем ее тоже сюда. Основные ингредиенты есть. А с остальными можно немножко поколдовать. Четвертый ингредиент – лук. Знаете, что я вам хочу сказать?
Не режьте лук очень мелко. Конечно, мелко-то хорошо, но есть такой опыт, как-то я угощала кого-то винегретом, и человек сидит, что-то вилкой выковыривает. Я говорю, а что ты выковыриваешь? А что ты так мелко лук режешь? В смысле, я не люблю лук, я всегда его вынимаю. Давайте мы так, чтобы всем угодить, будем не очень мелко резать, чтобы эти кусочки были заметными. Не любит человек, возьмет вилочкой и вынет. Вот кладем лук. Но без лука винегрет был бы невкусный. Вот кто любит лук, тому и крупный хорошо. А кто не любит, пускай вынимает, если он такой дурачок, что не любит лук. Я лук очень люблю в любом виде. Я даже вареный лук люблю. Я даже в супе лук никогда не вынимаю вареный. Ем его с удовольствием. Порезали лук сюда. Теперь можно положить свежий огурец, можно положить соленый огурец, можно положить маринованный огурец, можно положить все 3 вида огурца, и ничего это не испортит наш вкуснейший винегрет. Вот я сюда кладу огурец, и знаете, я что вспомнила? Есть такой диктант, который проверяет, точно грамотный человек или нет. Там такие слова, которые никто не помнит. Вот вы сейчас возьмите, на минутку остановитесь, возьмите ручку, бумагу и напишите винегрет. Кто-то напишет винегрет, кто-то напишет винегрет. А надо как? Напишите, пришлите. Отличники напишут правильно. Я-то знаю, как, вам не скажу. А еще там такие сложные слова есть. Например, веснущатый и ветреный Ванечка пришел к своей своячнице, которая на дощатой веранде под аккомпанемент виолончели подчивала его ветчиной, винегретом и прочими яствами. Запомнили? Пишите. Отличников ответим фартуком. Вот так. Положили мы 4 ингредиента. Теперь вот можно вместо картошки положить белую фасоль. Но мы картошку положили. Просто положим фасоль, чтобы у нас такое разнообразие было. Можно или фасоль, можно или картошку, а можно всего понемножку. Так положили фасоль. У меня дома всегда клали зеленый горошек. Мне кажется, это тоже вкусно. Вообще, знаете, в былые времена, когда жилось еще не очень хорошо, важно было накормить семью. Поэтому делали по возможности больше и сытнее. И кислая капуста – это просто чудо, как подходит к нашему замечательному винегрету. Вот кислая капуста. Теперь помешаем. Мне одна какая-то моя знакомая учила. Сначала положить свеклу, парить маслом, перемешать. Потом морковку полить маслом, перемешать. Я говорю, зачем? А чтобы они между собой не смешивались. Почему это не смешивались? Винегрет – это и есть что-то вместе смешанное. Даже очень красиво, когда смешается. Цвет перейдет в другой цвет, вкус перейдет в другой вкус. И будет очень вкусно. Чтобы пахло весной, чтобы было радостно на душе, порежем немножко яркой зелени, немножко лука зеленого. Много не надо, чтобы просто он выглядывал оттуда и давал такой чудесный цвет. И немножко укроп положим. Но если этого нет, ни укропа, ни лука, это не страшно. Главное, чтобы было то, что составляет основу винегрета. Вы представляете, я вспоминаю школьные годы, когда мы, девчонки, собирались, делали вот таз, только даже не такую красивую плошку, а прям таз винегрета, заправляли его, потом ставили любимую музыку и ждали, когда придут мальчишки, мы погасим свет, будем выпивать, мы с вами тоже попозже будем выпивать, и танцевать с мальчишками, и заедать всю эту прелесть винегретом. Это вкусно. Теперь делаем французский соус. Он называется винегрет ТТ, 2 Т на конце. Так, для этого нужно все очень просто. Немножко масла, немножко уксуса, можно яблочного, можно винного, можно на виноградных косточках, кто какой хочет. И я еще люблю положить немножко сахара. Вы не думайте, что будет чрезмерно сладко. Сахар просто придаст вкус. И чтобы все это, знаете, это же расслаивается. Чтобы это все вместе как-то смешалось, я положу горчицу. Это так вкусно получается. Вот так. Я кладу нашу горчицу. У горчицы 100 всяких есть. Какая-то салатская, какая-то с крупинками, какая-то дижонская. Я какая под рукой есть, такую и кладу. Все. У нас это все готово. Остается я не посолила, кстати. Некоторые перчат, некоторые только солят, некоторые добавляют какие-нибудь заправанские травы. Мне не кажется, это все нужно. Вот так соль, немножко помешать, полить, попробовать. Самое главное, чтобы, когда вы пробуете, пробуйте ответственно, чтобы вам понравилось. Вам понравится, значит, и другим понравится. Скажите, пожалуйста, мои дорогие, чего не хватает в нашем винегрете? Нет, что было чем запить-то, я знаю. Может быть, кто-нибудь еще что-нибудь кладет? Чернослив или курагу, мало ли у кого какая фантазия. Мне кажется, вот этого всего достаточно. Поливаем наш соус. И
как следует перемешиваем и пробуем. Так. Все. Особенно сильно не старайтесь много, чтобы масло было. Чтобы он был хороший, вкусный, но не жидкий, чтобы там не оседала жидкость. Тогда будет хорошо. Можно я попробую? Все. Программа окончена. Я не могу дальше продолжать так вкусно. Шутка, шутка. Вкусно, правда вкусно. Осталось нам совсем немного. Выкладываем винегрет на тарелочку, которую будем подавать. Положишь, не жалейте, кладите много. Кому не хватит, еще можно сделать. У нас же все есть. Мы же впрок приготовили, у нас в холодильнике. Все есть в заготовках, правда ведь? Так, а теперь для красоты положим веточку укропа. И чем вам и ресторан? Да какой ресторан? Вот так, немножко. Вот так, для красоты. Гость в доме, радость в доме. А мы для того и есть, чтобы вам радость приносить. Делайте, как мы, ешьте с удовольствием и на здоровье. А чтобы на здоровье с удовольствием усилить, мы, как всегда, рюмочку. Давайте за вас, за нас, за винегрет, за того, кто его придумал, за того, кто его ест и становится еще более счастливым, здоровым и богатым. И, как всегда, на счастье мою левую руку загадывайте желание. Дорогие мои, я жду вас каждый раз по пятницам в 7 часов. И не забудьте, что наш конкурс продолжается. Мы ждем ваших рецептов, ваших советов, ваших предложений. Всего вам самого доброго.